Вот это была верба, это было дерево верба, она вот так вот шла к солнцу, значит здесь было солнце, и тут был мужчина, то есть это как женская стихия воды шла к солнцу. Потом что-то она мне тоже, что-то мне привиделось, я его сделала вот так вот. и нарисовала купало, это наш этот славянский бог купала, на купала вы знаете, что расцветает папороть. Цветок папороти это тоже такой очень мощный символ энергетический. Жалко, я не наделайте сережки у меня с цветом папороти. Ну, в общем, она напоминает то уже, как свастика, с такими лучками, которые идет по кругу. Папороть не просто зацветает на купало, она еще и... Цветет на месте клада, там, где клад можно найти. То есть человек, который посвящен и в состоянии увидеть цветок папоротника, он может найти клад. Вот, поэтому у меня тут еще сокровища нарисовано.